Всем привет, с вами Кит. И сегодня я нашел в ютубе такое видео «Чихающий ежик». Оно вышло 11 лет назад. А все ютуберы популярные там говорили, что это 9 лет назад оригинальный ежик. А вот я нашел 11 лет назад. Это самое первое видео с этим чихающим ежом. Вот сейчас. 9 лет назад, вот, комментарий, вот. Еще поищем где-то. Тут обычно 5 часов, неделю назад, 17 часов, 6 дней. Ну вот оригинальное видео. И вот кто это выложил. Какой-то обычный человек выложил. А у него самое первое видео вышло 13 лет назад. Сейчас посмотрим, что это за видео такое. Я ссылку на этого человека, или нет, ссылку на ежика оставлю в описании на видео. 127 просмотров, всего лишь 1 лайк. Ну все, сейчас я оставлю ссылку на ежика в описании. Всем пока.